Хотел поговорить про УАЗик. Я ездил на буханке с 2002 года. Да, брал я ее экспортную. Конечно, экспортная машина она совсем другая. Прошла она очень много. Под моим подсчетом она где-то около миллиона. Я на ней проехал. Ну и были, конечно, другие машины. Мне это нравится тем, что неприхотливая, выносливая. Ее раз в 5 лет тряханул, какие-то вложил деньги, там ходовую перебрал. И она ездит и ездит. Ну, там, соответственно, где-то может ремень порваться, сцепление поменять, как бы это в порядке вещей. А так вот ездю я ежедневно на ней, каждый день на работу, и проезжает она довольно-таки много у меня. И вот хотел поговорить о том, что многие, кто ездит на УАЗах, бывает, вот лето наступило, соответственно, высокая температура, и начинает он кипеть. Я хотел показать, как именно решил я эту проблему. А именно, отключил я все печки, чтобы они не дули жарким дымом. Ну и вот хотел показать, сейчас выйду, покажу, как это все решил. Вот отключил я печки вот эти все и закольцевал с помпы. Вот выходит она, шланг с помпы. У меня 402 двигатель. И уходит на головку. Головку заметал с помпы. Закольцевал. И она перестала кипеть. Как ни странно. Ну нет термостата. В жару она, допустим, вот сегодня ездил 31 градус. Температура у меня выше 50 градусов и не поднималась, в пробке стоял. И так вообще нормально было бы. А то она закипает, жарко, печка включаешь, дует, это все. Многие, наверное, это испытывали. Или до сих пор испытывают. Ну попробуйте, может кому-то поможет. Такой вид решения проблемы. У меня это все получилось.